27 вересня 2011 року відбулася восьма всеукраїнська студентська олімпіада з банківської справи, яку щорічно проводить ЮНІКредитбанк. В олімпіаді прийняли участь більше ніж 900 студентів з 51 вищого навчального закладу України, в тому числі 15 студентів п'ятих курсів та магістратури спеціальності фінанси і кредит факультету економіки та бізнесу Таврійського державного агротехнологічного університету. Олімпіада проводилась у формі онлайн-тестування, яке включало питання щодо теоретичних основ та термінології банківської справи, організацію діяльності Національного банку України, депозитних, кредитних, гарантійних, розрахунково-касових та інших операцій комерційних банків. В тому числі питання на англійській мові, вітаємо студентів спеціальності фінанси і кредит Таврійського державного агротехнологічного університету, які показали найкращі знання та увійшли до топ-сотні найкращих студентів України і нагороджені сертифікатами ЮНІКРДБАНК Кірчева Олександра Васильовича, 51-ша група, якого визнано найкращим студентом Таврійського державного агротехнологічного університету з банківської справи. Та студенток 11-ї групи приходька Анастасію Вікторівну та Овчаренко Олену Вікторівну, а також викладача кафедри фінанси і кредит Радченко Наталію Геннадіївну, яка очолювала підготовку студентів до Олімпіади. Бажаємо успіхів і професійних досягнень! Ось сьогодні, Юрій Константинович, приїхав к вам для того, щоб обігрішток що середніх повітря. этого теста есть и наши с вами выпускники в очередной раз. И мы за них очень радуемся. И я очень хотел бы, чтобы вы все, здесь присутствуют четыре специалиста, вы все принимали в этом участие, потому что от того, какие вы знания покажете уже перед работодателем, зависит ваше будущее. И ваше рабочее место, и ваш наклад по этому рабочему месту и продвижение по служебной лестнице и благосостояние вашей семьи. Закладывается вот здесь, за вот этими вот парами. Вместе с преподавателями, которые присутствуют здесь, вместе с вами, которые вас будут готовить, которые отвечают за то, какие знания не вам Наш банк уже на протяжении большого, большого количества лет традиционно проводит украинскую студенческую олимпиаду. Наш банк с недавних пор, Украинский стал неотъемлемой частью э, европейской финансовой группы Unicredit Group. Групп. И сейчас, при том, что банк сохранил свое юридическое название, юридический адрес э, Укрсоцбанк, то тем не менее торговая марка уже поменялась, и если будет проверять на данной границе, вы уже видите не Украинский а будет написано уже Unicredit банк. Вот. Все, мы уже не знаем, это наша страна, но э, я не э, небольшое учреждение именно в Россию, мы уже в Европу пришли. Она пришла сложно сказать. Вот. Так вот, э этим минувшим году проводилась Олимпиада. Олимпиада проводилась со всеми вузами страны, которые имеют там яму и косвенно какую-то экономическую направленность. В этой Олимпиаде принимали участие много вузов, я не буду, в том числе и высшие учебные заведения, такие как на время Национального банка своей школы. Там я сейчас припомню, помню не вставил, не вуз, а банковский университет. Ну и так далее, и так далее, и так далее. У у которых однозначно одна специализация. Только банковское дело, экономика, финансы и кредит. И ничего другого. Наш юридический державный университет здесь немножечко порядок больше, значительно больше против, и экономика одна, одна, из составляющих частей. И факультет соответственно действий. Это очень здорово. Так вот, в этой Олимпиаде принимало участие, не помню, около 20 человек. Подведены итоги. Итоги подводились в нашем головном банке, Банк Австрии в Вене. Так вот, подведены итоги. И мне была большая честь вручить сертификаты. Прежде всего, мне лично поручил главного управления банка Борис Тимонкин и первый заместитель главы управления Камелия Грацова вручить сертификат ректору нашей Кавычевской Державной Энергетической Университету Константину Юрчеву за участие в всеукраинской студенческой олимпиаде. Это за ваше участие! За участие в Олимпиаде награждается сертификатом Чурова Елена Викторовна. Да, преподаватель, который подготовил, да. Мы дважды поздравляем э, нашу Ленинатку Чурову Елену Викторовну и с тем, что на, скажем, на национальной сертификате, и с тем, что в ее жизни ну, совершилось такое важное и радостное событие. А вы, как вы думаете, да? Да. Вот. И еще мне попросили, мы все на исходе, обязательно проект и У плохого преподавателя плохие, плохие студенты, у хорошего преподавателя умные плохие студенты. Есть они основания полагать, что все свои знания есть у людей, чтобы это реализовывать. А намаждая Анастасия. Я надеюсь, что треть... Дальше, да. Приходь к Анастасии Викторовне за участие в всеукраинской студенческой олимпиаде. Молодец, Анастасия. Еще у нас есть один э, студент. Кирчев Александр Васильевич. Он вошел в топ-100 наикращих студентов Украины. В, в топ-100. Наши студенты славятся тем, что они в душе являются величайшими патриотами своего учебного заведения.